Люди услышали странные звуки из камина. Сначала подумали, что это ветер, но потом поняли, там кто-то застрял. Когда они открыли дымовой проход, оказалось, что внутри сидит сова. Она была вся в пыли, напуганная и не понимала, где находится. Люди аккуратно достали сову и принесли домой. Попробовали накормить, но сова отказывалась. Она ведь была дикой и не доверяла людям. Но со временем она изменилась. Она привыкла к своим спасателям, начала есть с рук, спокойно сидела на плече и даже играла с лазером, будто кошка. Сова свободно летала по дому и ни капли не боялась своих новых друзей. Люди поняли, что она стала частью их семьи. Так в их доме появилась удивительная соседка – сова, которая когда-то застряла в камине, а теперь нашла свое место и любовь.